Dobry dzień. Uważajmy, uwazajmy zrytiele i zainteresowani. Moja familia Gumuliński Mieczysław. Głowa i zastronnik Akademii Socjologii i Efektywności Prawa STED. No ja ryszał, że opródzielono periodyczeskie narabotki nasze. Szeroko widzę i widzę te socjologicznie rozszerzania obserwacje analizy że obiązaliśmy to że swoje na publikować i informować wszystkich zainteresowanych dzisiaj e rozkażemy e uważnym co jak wychodzi na Ukrainie pod widem w rodzaju ilustracji с которой смеются многие, но молчат. Другие даже не хотят слушать. Дам вам конкретные примеры, потому что богато потерпевших за всей Украины периодически звертаются ко мне, проезжают сотни километров с просьбой, чтобы им помочь, потому что... Есть такие ситуации, когда проходили люди, по нескольку адвокатов, по очереди. Оказывается, теряют только время, теряют деньги, и все по нулям. Я вам не буду разгоняться с десятками, сотнями примеров, которыми mm, располагаем. А просто, выборочно, хотя бы сокращенно, на трех конкретных, неоспоримых фактах, расскажу вам в чем секреты Украины, которых многие не хотят намеренно догонять или просто не настолько развито умственно, но те руководящие многие и так дальше, которые рисуются дипломами, чтобы могли это mm, все mm, наводить. О, ко мне когда правозащитника приезжает mm, мама, папа, несколько сот километров с Украины до Киева и начинают жаловаться, как у них уже идет, по-моему, уже почти три года война за справедливость, так как местная милиция очень часто периодически издевается над их э, дочкой под изнасилованием и все по нулям. Когда они мне рассказывали всю эту историю... Привезли уже не в там сколько, а в килограммах, целый пакет документов, где до кого м, обращались, кому отдавали, как это все э, описывали. Я за это время спокойно листал эти м, документы, и когда я м, их спрашиваю, вот тут все эти документы, которые вы привезли, у вас есть, например, Kopie na których jest sztampik, podpis, czytajmy, pryzłyszcze familia, kto przyjął, kiedy to było. I na przykład pocztowe uwiedomlenia, żeby za każdym to odprawili. Bo niczego nie dodać. Rodziciele, tak da mnie zaczynają objaśniać. A Dindra jak dzieł. Pramoczy jest darogu, druga, druga, w okna mogą tak zadebrać. Прокуратура есть один квартал, где через двор тоже их видят. Областное управление, и городское и так дальше, все по рядом. А на почту им надо сходить два или там три квартала, а стоять в очереди, например, и еще заплатить. Я им тогда объясняю, шановные, ну у вас было двух адвокатов, которые пытались этой справой заняться. Как адвокаты реагировали? Ни один из них вам не обратил на это внимания. Они так на меня, так это адвокаты были. Я говорю, мне важно, кто это был. Вы возьмите элементарную логику. Вот эти документы, которые вы привезли, фактически это не документы. Это просто обидчиво. Но не обижайтесь, это просто макулатура. Ни один суд в мире не захочет разглядывать, если у вас нет ни одного подтверждения, что вы данному адресу передавали то дежурному на проходной, то какому-то там дежурному офицеру, то в канцелярии приема, В всех таких этих ведомствах там это функционирует. У вас нет ни одного подтверждения, что вы там за 5-7 гривен почтой отправили, и почта вам принесла обратно подтверждение. Почта, как доверенное лицо державное, они подтверждают, что адрес от ПАУ У вас ни одного такого доказа нет. А как ваши адвокаты? Не, не реагировали на это? Они а ничего, мы им платили, они только бегали, бегали. И так уже э, начался третий, третий год. Я говорю, к сожалению, это обидно, но вы попали не на адвокату а на юристов – авантуристов. Это элементарное разумение. Побегать туда-сюда, а вы им заплатите, они голода не будут. Поэтому, к сожалению, если я возьму вам за это дело, я сразу говорю, какая будет перспектива. Никто нигде не захочет всерьез этого всего принимать. Буду учитывать, учитывать уже время i ściekło. E, jeśli wy wyjdziecie przedstawiać swoją pozycję, żeby wyabraszczali sami tam, tam na no, u was akazaty, nikakich nie. Uż dawno, dawno ludzie w takich sytuacjach, wszyscy to działają, kromie tam, uż chodzą po kabinetach ze skrytymi kamerami, e, dyktafonami, obraszczają e, средства массовой информации, которым тоже много помогаете. Тогда журналисты, профессиональные, ну, с камерами, с фотоаппаратами вместе с вами идут, но у вас ничего этого нет. К сожалению, они в грустном настроении уехали обратно. Прошло несколько месяцев, 7 или 8. вдруг они мне звонят. Думаю, будут обижаться на меня, оказывается, а наоборот. Они вернулись домой, выслушали мою пораду и оказались, что все это повторили, переписали, даты поменяли, повсюду начали отправлять. Где канцелярия не хотела принять за подтверждение, дежурный тоже не хотел, они все это отправляли почтой заказное с уведомлением. И не успели даже еще получить обратно с почты. Всю эту комплектацию, как бы сказать, собрать, точно как должно быть, уже сами представители правоохранительных органов, сами, сами их нашли. Начали их опрашивать, начали думать и обрадовались, потому что там одного молодого милиционера, недоростка, уже уволили. Я говорю, вы практически больше двух лет в пустую потеряли извините, это, как бы сказать, подсказка многим потерпевшим, которые не догоняют этого. Что касается самой иллюстрации. Насколько уже тоже это подчеркнул. Знаете, и смеяться, и плакать хочется. Причем это не только моя думка, а в Европе и в других странах даже дальше Европы тоже есть такая позиция. И они даже не хотят слушать, не хотят интересоваться, что как там в Украине. То есть элементарная логика, даже можно сказать, на уровне школьника. Я вам расскажу тоже следующую ситуацию по поводу судовой системы. Какие там иллюстрации, экзамены, комиссии экзаменационные высшая Rada Justycji, tych struktur praktycznie nie. Rawronowić, który był ministrem justycji, na którego postupiło dziesiątki dokumentów z podrobnym opisaniem faktów i ich przyłożeniem tych faktów, nie kryminalnych stacji argumentowano, było Po poczemu one miły mm, zastosowanie. Przed to do tej pory znika. On, jak daje go nowo właśnie i odprawiła e, jego e, wyższą ra, e, Radę Justycji. W znaczy, można tylko grusno pośmiejacę. Prosto nakazania do tej pory nie bywają. Już okazuje się, że samej cudowej systemy na siewodnia to w coś o prawie schodzi, to to, że tylko proste skargi. Mnie o często przygłaszają. E, na всякого typu sądowych sprawy. Mieć so, może pomóc, mieć coś, co so, może ponobudować, napiszesz staty, reportaż, dziwaj, czy to Ja wam, da, u mnie takich przykładów jest czy, dziesiątki, jeśli się pamięć ze sobą zebra, to już setki będzie. I ja wam rozkarczę tąż krótką historię jednego sądowego dnia. E, pod zatrzymanym pod wartą jest jeden aktywist Majdana. И суд должен, как бы сказать, продолжить судовое заседание по поводу продолжения его задержания. Ну адвокат, адвокат очень, умный, такой того, давай приходи, может, что-то поможет. Пришел на это заседание, просто в публике, в толпе посетил, ни одной фотографии не сделал. И ни одного видеозаписи тоже нет. Суд выслушал прокурора, суд выслушал адвоката и удалился до нарадской комнаты. Вышли мы все на улицу, перекурить кофе, попить, понервничать. И все мне говорят, ну как ты думаешь, суд отменит или будет продолжать? Я говорю, то, что я вижу, суд даже не будет думать, продолжить. Это задержание, все так остро на меня посмотрели. Есть опять, выклик, все побежали послушать, что суд скажет. Я никуда не пошел, подождал на улице. Через пару минут они все выходят. И так как бы все на, не, на меня круглыми глазами смотрят, на трех ну, их и спрашивают, у тебе какие-то связи есть, откуда ты знал, что суд продолжит это? И адвокат э, этой группы, э, баллистиков, э, народных таких, можно, группа, группы э, поддержки, тоже. Я говорю, шановный, если вы не торопитесь, я и так или молчу, или говорю что это четко, конкретно. Если у вас минут две, то меня послушайте. Первое, когда я пришел на это судовое заседание, I od y, pozycji przedstawnika proku, y, prokuratury, y, który y, wysunął obwinowaczenie zwróćcie uwagę. On la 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 bla bla bla. Niczego, nie jednego konkretnego punkta nie przedstawił gdzie jakie były zabrane dokazy Nie przedstawił jednego nie konkretnego faktu, konkretnego dokazu. вопрос y, nie przedstawił nicakowego tam e, chociażby e, nicakoy jednej detali e, po powodu e, dosudowego śledztwa, gdzie on był srobow, że po instrukcji takoy ta takoy pod oknem takomu taką było dziejone, to, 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 to находит potwierdzenie niczego takowego nie było, prosto bla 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 i niczego больше. Typu my prokurora, prokuratura my chcim принять ee, обвинение. Следующий вопрос. И верните увагу, что когда до заседания суда судья проверяла, кто есть кто, у адвоката четко вытребовала паспорт, лицензию и все права, что он действительно настоящий адвокат. А вот прокуратура даже его не спросила, как его фамилия. Кто он такой? Дядька улицы? Я уже встречал много таких справ, I mnie staraj zabieśnić. Tak, to prokurę, ja szanowni. Mnie po barabano, kto on naruszenie procedury cudoczyństwa. Da jeśli to będzie tkum brak cudzi. Chcę radną procedurę cudziejską, dołożę do dzierży władca. Prokurator dłużą mm. postawić poświęcenie liczności i dłużą postawić do przykaz yy, swojego naczelnika prokuratury, gdzie jest ukazane, że on jest naznaczony. представники такого-то такого дела. если нет, то больше не о чем разговаривать. Суд даже не должен его слушать, а просто показать ему двери. И третья справа, я говорю адвокату. Но ну, вы хотели, чтобы я там что-то видел, запись, снял аудиозапись. Я говорю так, я вам до заседания суда говорю. że y, sąd obiecał wyjść autofiksowany. Wy oddali, on mówił u mnie, kłopotanie, on mówił u mnie jest, ja mówię, wy je oddali w kancelarii. No nie, oni sąd i tak rejestrują. Ja mówię szanowny, wy nie znacie, sąd rejestruje czy nie, a to, że krasna łampeczka na mikrofonie gari, to jeszcze niczego nie dają, bo to, że jest jeden mikrofon na balszy cudowy zał, to zapis. может быть такая, что практически ничего не будет. И это может быть основанием для скасования этого судового заседания. А повтор его в процедуре судочинства. Таким образом, если вы до заседания суда даете зарегистрированный в канцелярии купотание, после заседания суда вы идете в канцелярию, там вам дадут банковские координаты, пройдете через дорогу и заплатите там копейки, и пока вы вернетесь обратно с квитанцией, в суде уже вам приготовлю копию этой аудиозаписи. И тогда вам будет даже четко указать звукозапись, даже кто когда чокнул, там кихнул и, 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 другое, все будет записано. Если этого не будет, для вас будет основание аннулировать просто, как не состоявшееся, это судовое заседание. И таким образом, первое, Wy, jak adwokat, pokazywali mi licencję, dyplom, wóz i tak dalej. Szanowni, nie nada zdziewać zauważenia. Pierwsze, jeśli wy przeczytali to, że na dwóch stronicach bla, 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 że to niezakonne, niepodstawne i tak dalej. Znajdźcie te dwie babuszki na ławeczkę, z mm, sowieckiego rejonu. Jeśli siedzą, to mogą tak rozmawiać. лицензированный профессионал, вы бы могли там за скоростью звука перед судом поставить адвоката на место, э, извините, прокурора на место. Вы должны были ему вычислить, что не выполнено в следших э, действиях государственного средства э, таких процедур, не оформлено протоколов, таких и таких и таких, э, там в каких-то там э, рапортах или других бумажках, э, которые не имеют директорских силы, есть их неправильное оформление, заполнение э, подписи не читаемые, непонятно, кто это подписал. Нет, да. И тогда у вас было бы больше шансов, как бы сказать помог суду, потому что суд это не орган следствия, который будет все эти детали э, разглядывать. А таким образом у вас было бы больше э, шанс, как бы сказать, помогая суду предоставить это все, когда точный аналитик выложит и требовать вообще до судового э, судово отклонить, потому что оно недостойное, чтобы беспокоить суд. Je to rozglazywać. Tam jest elementarnych, dwa e, które by mogły dać prawo. Ale to mu jeśli go widział, dura, adwokat, to że dura, to tak go cudzia tu z elementarną pryniał pozycją spacać imić cudowej systemy. Jeśli urze, w cudzie było wyniesione postanowienie o zadzierżaniu pod wartą, то он просто штамповал себе старый, ладно, суд продолжает, а вы, прокуроры и адвокат, сами разбирайтесь из этого. Но я здесь и тоже, то третья справа, что касается персонального судьи. Потому что это мы в украинском суде. А более-менее хотя бы нормальный судья просто не слухал бы ни одного, ни другого. Отфутболил бы это дело. na podstawie tego, co prokuratura nie przedstawia, jak to powinno być, żadnych śledczych procedur, żadnych osiągnięć, żadnych faktów, a po tylko chcąc bla, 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 my chcemy obwinić. I tak ta sód od futbolu by w ogóle to dzieło i nie przyniosł do cudowego rozgladywania. No, na szczęście, my w ukraińskim sądzie jest też następna taka sądowa sprawa, kiedy porekomendowali, do mnie przyszedł człowiek, któremu przyszło, przyszły cuda dokumenty o przyjęciu do sądowego rozglądu, on w statusie winownego, podejrzanego, rodziciel za bankowskie kredyty. Ja kiedy przesmotrzyłem dokumenty, i posłuchał tego człowieka, on poprosił, żeby ja e, przedstawiał jego interesy w studzi e, dla e, zaszczytu. I co wyjaśnię? Dokumenty to potwierdzały to, że to, co on mi rozkazał, przedstawił konkretnie rozkazał, gdzie, jakie fakty, do i tak dalej. Jego wykorzystywali w, w banku, po prostu, jak kukłę. Pod jego familią, a w kredyt na dziesiątki tysięcy dolarów, żeby kto to tam trzeci, авантурный криминальный шахрай, куплю себе, взял прямо с салона машину, как куплю за кредит, за банковский кредит. Когда я просмотрел это все материалы, документы, которые суд пришел, у меня тоже была однозначно позиция. Просто все это подробно проанализировал. zsyłał jednak konkretne dokumenty pierdane sądem sudem i sudu dał adziec o skasowaniu sudowego prowadzenia ponieważ nikakich nawet maleńszych podstaw nie i ono nie może być nawet przyznane do sudowego rozgadu w czym był sekret? Dokumenty, które bank, jak strona obwiniająca, wystąpił okazuje się, na na niejednym dokumencie Niejednej podpisy winownego nie. Z dokumentu dokumentów bez pieczatek banka z nieczytajmymi podpisami, gdzie nie można rozbrać czyja to podpis, ni familii, ni służebnej dołówności, cała kucza kasowych dokumentów. Тоже таким образом, какая-то птичка без печати, без фамилии кассира, помощника, бухгалтера и так дальше. Даже факт, что документ в что, э, автосалоне есть выданный автомобиль, никакого подтверждения нет, а кому выдано этот, документ, этот автомобиль. Банк не предоставил ни одного даже черновика заметки, что виновному. Вы дали хотя бы часть каких-то там денег, ничего нет. Все юристы, которые в судах бывают часто занимаются такими правами, я думаю, что они меня поддерживают. В основном штампово по-советски, как идет система. Очень редко, практически это не бывает, что суд, когда по таким кредитным вопросам отдают документы в суд, чтобы кто-то по-настоящему Уполномоченный представ, приходил в суд как представник этого банка. Суд это все решает заочно. Оформление клопотаний, требований э, на имя суда, что требует конкретного дополнения, урегулирования, выяснения со стороны банка, который выступает э, как э, оскорбитель. Суды на это не реагируют. Кроме того, я там выписал аналитично, что любой банк до выступления в суд у них есть страховая компания, своя или там коллективная, у них есть э, своя внутренняя служба безопасности. Не предоставили ни одного документа, даже какой-то там э, туалетной записки, что здесь такая ситуация, человек, который должен оплачивать кредит, вдруг не оплачивает, что они обращаются до внутренней службы безопасности. И там служба безопасности, она должна иметь подтверждение по договоренности с милицией, что они самостоятельно или вместе с милицией провели какие-то действия, провели адресы, нашли, не нашли этого псевдовиновного, что-то выяснили, что-то не выяснили. Страховая компания. тоже должна предоставить, та банковская, должна предоставить какие-то подтверждения, что банк к ним обратился. И они тоже пробовали своим страховым страховым процедуром страхового инспектора, что тоже пытались что-то доказать. Например, он живой, не жив он вообще есть, где, на каком адресе, старались уведомить этого не платили. Получается, что внутренняя служба безопасности, что внутренняя служба страховой компании, можно сказать, она не иснует в этих банках. В банке тоже не предоставлено никакого докум документа, что они сами, независимо от всего этого, сами при пробовали принять какие-то инициативы. Например, у них нет подтверждения, что они обратились в милицию что есть такая и такая ситуация, есть непорядочный э, платеж Милиция тогда сама бы решала. Или занимается разборком средств, а если бы отказались, то тогда бы дали письменный ответ, что вы должны делать это так и так самостоятельно, или обращаться там и там. Оказывается, ничего этого нет. И я тогда обвиняемому сказал, вот этот документ уже отправлен, в канцелярии сюда есть подтверждение, никуда на какие, на никакие заседания суда выходить не надо. Но no, он начал уперто, напуганный, не пойдем, пойдем, пойдем. Пошли мы на судовое заседание. Прошло полгодины, когда я судим, старался выяснить. Она прочитала полученные документы в ответе. У нее нет времени, тут речь идет за кредиты и надо платить деньги. Так это происходило очень долго. И, наконец, когда я вижу, что попал не в этот адрес и не с кем разговаривать, тогда я сказал, вам, раньше обращался до того, ваша цель, ваша цель". И тогда я уже не видел, что я сказал, барышня, простите, но мы не на базаре, чтобы торговаться и выяснять, где помидоры, потом огурцы и так далее. Что у нас все это уже дома есть. Взял просто за шкурку обвиняемого и вышли из судового заседания. Так это на, на сегодняшний день закончилось. Но интересно есть, что если разговаривать теориями о каких-то там люстрациях, комиссиях, знаете, просто нечего сказать. Украина хочет вроде в Европу. С кем Jak? dlaczego. Skolko jest, ukraińskie dęki leżą prosto u nas w Ukrainie. A z, na przykład idą pojezdki, z jakiego typu dogowalności z zarobieżnymi strukturami, że w Ukrainie nóżni inwestory, finansy i tak dalej. Tylko nie przy tym prawidelstwie. Cała kucha dzienek jest tu u was w Ukrainie. Я даже не в состоянии пораховать, сколько есть таких прав, когда зарубежных инвесторов после 91 года, когда в Украине вроде бы появилась независимость, сколько появлялось инвесторов, бизнесменов, работников экономично-финансовых, как их убивали, как их сажали, как миллионы их не пропадалы, и этого всего до сих пор не выяснено. Сколько на сегодняшний день тоже иностранцев, доброживающих в Украине, сидят годами в украинских тюрьмах без суда, без следствия. и они до сих пор не могут выяснить, а за, за что они там годами сидят. До Майдана средняя статистика около 32% заключенных это были люди заключенные незаконно после майдана эта статистика увеличилась что уже из незаконно заключенных 42 45 о какой иллюстрации можно разговаривать и о какой перспективе действительно на свободной украины другие вопросы более подробно на другие темы буду представлять w następnym y, służecie. Спасибо.